который раз не смог удержаться, чтобы не заснять северский танец лозания. И следующий враг. Вот здесь находится вот такой вот знак, что он обозначает. Даже не знаю. А те, кто был здесь экскурсоводами, они, конечно, просвещены. А я увы, турист одиночка. Такую информацию не имею. Но есть повод узнать, что это за знак.